Да. А как вы значит одессит или не одессит? Ну потому что по говору. Вот я одесситка, я говорю по. Я ну, не говорю по русски, я говорю по одесски. меня дружит. А сколько рук я прожить в Одессе, чтобы уважать в Одессе? Ну, хотя бы лет 5. А я 18 живу говорите немножко по-другому. Откуда вы? Поэтому а я вам задаю вопрос просто так. Я справлюсь с Далековато. Вы забрались. Почему в Одессу? А вы знаете Одессу? Да? Брянская область? Да. Это же Россия? Да. Я не ошибаюсь. Я не считаю эту страну Это что я разговариваю по А Да никак. А у вас проблема, что я по-детски говорю? Я вам сказал, что у меня не проблема. проблема? Не, так нет, по меня проблема вообще. Я учила в школе хорошо язык, но... я выросла, простите, так, что мы говорим по-детски. Я еврейка. Я говорю на сушке. Это не русский язык, как говорят. Это одесский диалект, Это суши. Это у нас сушики. Я же ну, ничего не сказал, ты же выпочел. Да. Мне, да, что, с, что я с, не говорю. С вами так? нет проблем, я безумно вас обожаю. Я не считаю, что из Ке какая-то проблема. Так я, знаешь, просто вы мне не говорит, а что я не говорю на одесском. Типа... Знаешь, Это мы, нет, мы обязательно отлично разговариваем. Так вот. Ну вот. Нет, ну нет, я наоборот говорю, что... Мне просто не нравится, когда мне говорят, почему вы говорите по-украински. По-украински, не по-украински. А а а в чем для, проблема? Для нас это непривычно. Да нет. ладно, непривычно. Правда. да. До войны, ну, это непривычно. Непривычно, когда залетают, прийти с юг, с запад, с западни. С... С... И я Алексей, не у меня изначально портовый город, у меня 300 национальностей, которые до войны жили, вы знаете, жили, нам пофиг, у нас разных 300, 300 национальностей. Это портовый город. Мы говорим по детски И когда приезжает кто-то с другой части Украины и начинает мне рассказывать, что я должна говорить на Риднемове. Я говорю, иди ты нахер, дорогой, куда приехал. У тебя там, в Карпатах, я буду говорить на украинском и хорошо говорить. Потому что у тебя. А ты у меня. А портовый город отличается, что дофига раз, дофига национальности. И у нас никогда не было проблем. Нам вообще ну Если ты человечище, да, если вы человек, да хоть. хоть татарском, простите, мы с вами не да? Правильно? Язык не важен. Важна голова. Закоситесь? Да, я, что скажу, то, что вы меня не почему. От, я а я пытала. хотела, я хотела реакцию вашу. А ваша реакция... не круто, не кажешь, что я из России приехал и говорю украинскую мову. Как, вам? Значит, качал? не просто так все, значит, настолько вы любите эту что вы так не